1 Коринфянам 14 глава с 1 стиха по 5. «Достигайте любви, ревнуйте о дарах духовных, особенно же о том, чтобы пророчествовать. Ибо кто говорит на незнакомом языке, тот говорит не людям, а Богу, потому что никто не понимает его, он тайно говорит духом. А кто пророчествует, тот говорит людям в назидание, увещание и утешение. Кто говорит на незнакомом языке, тот назидает себя, а кто пророчествует, тот назидает церковь. Желаю, чтобы вы все говорили языками, но лучше, чтобы вы пророчествовали. Ибо пророчествующий превосходнее того, кто говорит языками. Разве потом, разве он при том будет и изъяснять, чтобы церковь получила назидание? Аминь. Amém. Glória a Deus. Até o verso 5, né? Que você leu, né? Sim. Amém. Muito bem. O Senhor mostrou que hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o aperfeiçoamento dos dons espirituais. Аминь. Господь показал сегодня, что нам нужно поговорить о совершенствовании духовных даров. E é importante nós lembrarmos que os dons é que trazem para a igreja a edificação. И важно напомнить, что дары приносят церкви назидание. E um aspecto importante também é que Jesus ele governa a igreja através dos dons espirituais. И также важный момент, что Иисус, Он управляет церковью через духовные дары. E o que significa o aperfeiçoamento dos dons espirituais? И что означает совершенствование духовных даров? Porque também na palavra diz que todos podereis profetizar para aprenderem e serem consolados. Потому что в Библии написано о том, что все могут пророчествовать, чтобы получать утешение, чтобы учиться. Então é sempre um aprendizado quando nós somos usados nos dons espirituais. Поэтому всегда, когда мы используемы в духовных дарах, мы чему-то учимся. Nós aprendemos e somos aperfeiçoados no uso dos dons. Мы чему-то учимся, и мы совершенствуемся в использовании духовных даров. Eu creio que pelas aulas que nós tivemos bem recentemente, os irmãos já entenderam a sequência que vem depois do batismo com o Espírito Santo. И я думаю, что если вы следили за порядком наших занятий, то вы поняли, о чем мы говорим после крещения Святым Духом. A igreja batizada com o Espírito Santo, cheia do Espírito Santo, ela é usada nos dons. То есть церковь, которая крещена Духом Святым, которая использована Святым Духом, она использована в духовных дарах. E os irmãos sabem que são 9 dons espirituais, se lermos o capítulo 12, o início do capítulo 12. И если мы прочитаем начало 12 главы первого послания Коринфянам, мы увидим, что есть 9 духовных даров. Eu me refiro a esta mesma carta, a primeira carta aos Coríntios. Я говорю об этом самом послании, первого послания к Коринфянам. Então, o Senhor, através do apóstolo Paulo, ele instruiu a igreja de Corinto a respeito dos dons. Итак, Господь через апостола Павла, он наставлял церковь в Коринфе в отношении духовных даров. Mas como tudo na obra do Espírito é dinâmico, Но так как все в работе Духа Святого, оно динамичное, é preciso que nós estejamos buscando mais dons espirituais todos os dias. есть необходимость в том, чтобы мы искали больше духовных даров каждый день. Porque só assim nós vamos ser renovados e vamos crescer na profundidade dos dons. Потому что только таким образом мы будем получать обновление, и мы будем расти в плане глубины использования духовных даров. Então, o Senhor tem mostrado alguns dons para esses cultos na igreja de Samarcã. И Господь показал некоторые духовные дары для богослужения в церкви в Самарканде. Nós vamos aproveitar os dons que o Senhor deu para a gente aperfeiçoar esses dons na Давайте, vida da igreja. давайте мы посмотрим эти дары, которые Господь дал, для того, чтобы посмотреть, как их можно совершенствовать в жизни церкви. Numa primeira visão, o Senhor mostrava uma máquina que girava como uma hélice. Como hélice, Hélice, então, hélice é aquilo que tem na turbina do avião, sabe, que gira. uhum. Então, a máquina tinha uma hélice que girava.
Итак, в первом видении была показана машина, и у нее был такой вентилятор, который крутился. Essa máquina ela sugava as roupas dos irmãos para bater, para lavar as roupas. И вот эта машина с вентилятором, она забирала, захватывала одежды братьев и сестер для того, чтобы их порвать. Mas essa máquina fazia muito barulho e não funcionava direito, não limpava bem as roupas. И эта одежда, эта машина, она издавала очень много шума, и вместо того, чтобы очищать одежду, она не производила эту работу. Mas o senhor mostrava que uma brisa muito suave vinha do alto de uma grande montanha, Но Господь показал, что очень мягкий ветер, он пришел с вершины одной горы. soprava dentro da igreja e alvejava as roupas. И, o que significa almejava? Alvejar é limpar, né? Мгм. Branquear. И É. этот ветер, он подул с высоты горы, и он очистил одежды церкви. Alvejar é tornar alvo, né? Certo? Entendi. Мгм. Ok. E então trazia conforto sem a necessidade daquela máquina batendo dentro da igreja. И таким образом вот этот ветер, он принес успокоение, и в итоге не было необходимости, чтобы вот эта машина с вентилятором, она крутилась внутри церкви. Então vamos lá, o discernimento dessa visão, o senhor fala o seguinte: não é por força nem por violência, mas no poder do meu espírito. И смотрите, развлечение этого видения, оно следующее. Не воинством и не силой, но духом моим, говорит Господь. E aqui nós queremos fazer um parênteses, né? Porque quando nós começamos um culto clamando pelo sangue de Jesus, Итак, мы хотим здесь открыть скобки, потому что когда мы начинаем богослужение, взываем о крови Иисуса. é o que nos garante a comunhão, que nós vamos entrar na comunhão. Это то, что нам гарантирует общение, что мы войдем в общение. E toda vez que o Senhor tem dado dom e o pastor administra esse dom na vida da igreja, И каждый раз, когда Господь дает дар, и пастор, он применяет этот дар в жизни церкви, da forma como o Senhor está revelando, таким образом, как Господь это открывает, tudo funciona sem barulho, тогда все работает без шума, sem comentários desnecessários, без необходимости давать ненужные комментарии, sem que os irmãos fiquem falando uns com os outros. чтобы братья и сестры могли между собой говорить. O resultado é o conforto para todos. Результат этого– это утешение для всех. E nós permitimos que toda a limpeza seja feita. И мы позволяем, чтобы любая уборка, любая чистка, она производилась. Essa é a razão por que nós estamos sempre clamando pelo poder do sangue de Jesus. И это как раз причина, почему мы всегда взываем о силе крови Иисуса. Porque é o sangue de Jesus que nos purifica de todo pecado. Потому что кровь Иисуса, она нас очищает от любого греха. E lá no Apocalipse fala que nós vamos vencer pelo sangue do Cordeiro. И в Откровении написано, что мы победим кровью Агнца. Então, meus irmãos, a nossa experiência ela começa com o clamor pelo sangue de Jesus. Итак, братья и сестры, наш опыт, он начинается с взывания крови Иисуса. Quando nós conhecemos a palavra, entendemos o sacrifício do Senhor Jesus, Когда мы понимаем Слово, когда мы понимаем жертву Господа Иисуса, nós clamamos pelo seu Espírito que é vida. мы взываем о Его Духе, то есть о жизни. Então, a comunhão que nós alcançamos através do poder do sangue de Jesus Итак, то общение, которое мы получаем через силу крови Иисуса, é como se fosse uma senha e ativa todos os dons espirituais, o batismo com o Espírito Santo. это как будто пароль, как будто ключ, что мы тогда начинаем понимать все духовные дары. Porque nós estamos cumprindo a sequência daquilo que o Senhor ensinou na palavra. Потому что мы исполняем ту последовательность, которой Господь научил в Слове. Se alguém tiver alguma dúvida sobre isso, é importante que esteja perguntando. Если у кого-то какие-то есть вопросы по поводу этого, важно, чтобы вы спрашивали. Nós não queremos que ninguém tenha dúvida sobre isso. Мы хотим, чтобы ни у кого не было сомнений в этом. Então já fica certo que
O irmão pode escrever, passar aí pelo pastor Zafar, e essa pergunta pode vir para nós e nós vamos responder com clareza. Поэтому, братья и сестры, если у вас есть вопросы, можете написать, передать пастору Зафару, он передаст нам, и мы очень четко ответим на эти вопросы. Mas na medida em que nós avançamos com o batismo com o Espírito Santo, os dons espirituais começam a fluir no meio da igreja, Так, когда мы начинаем говорить о крещении Духом Святым, происходит крещение Духом Святым, и духовные дары, они начинают действовать в церкви. é preciso que haja discernimento. Необходимо, чтобы было развлечение. Os dons eles têm que estar alinhados com a palavra. Дары, они должны быть в соответствии с Божьим Словом. Então é por isso que o Senhor fala que o obreiro, o servo de Deus, deve manusear bem a palavra de Deus para discernir os dons, não é? Поэтому Библия говорит, что труженик, Божий слуга, он должен хорошо знать Божье Слово для того, чтобы иметь развлечение в дарах. E assim nós vamos aplicar com sabedoria do Espírito toda a assistência e cuidado com as pessoas que estão na igreja. И таким образом мы сможем с мудростью от Духа Святого проводить молитвы за людей в церкви после богослужения. E, nesse sentido, o Senhor mostrou um dom também para o culto desse dia com Samarcã. И в этом смысле Господь дал еще один дар для богослужения в Самарканде. O Senhor mostrava que os varões empunhavam as suas espadas. Empunhava, então, colocar... Empunhar é colocar em punho, né? Segurar. И в видении было показано, что братья, они брали в руки мечи. E via que alguns tinham pouca experiência para manusear a espada. И было показано, что у некоторых было мало опыта для того, чтобы использовать эти мечи. É como se eles estivessem sem um treinamento adequado para Как, usar a espada. как будто это братья, они не проходили подготовку, чтобы использовать меч. E eles ficavam até achando que aquela espada estava pesada para eles. И они думали даже, что этот меч, он tяжелый для них. E além disso, tinha dois varões que tinham uma espada com somente um fio, apenas um corte, de um Мгм. lado só, faltava o outro lado. И кроме этого были два брата, у которых мечи были острые только с одной стороны, с другой стороны они были, не было второй стороны. Muito bem. Então, o senhor mostrou que nós temos que ter esse adestramento, ou seja, esse treinamento para usar a espada, que é a palavra de Deus. Так Господь показывает, что нам нужно проходить эту тренировку, подготовку, как использовать Божье Слово. Como nós falamos, mas manusear bem a palavra de Deus para discernir e aplicar com sabedoria. Как мы говорили, что хорошо пользоваться Божьим Словом для того, чтобы иметь развлечения и чтобы применять дары с мудростью. Agora, para ser assim, a espada tem que ter os dois fios, inspiração e revelação, né? Итак, для того, чтобы это можно было возможным, меч, он должен иметь острую часть с двух сторон. Por que que, Это вдохновение и откровение. por que que a espada tem dois fios? Ela corta desse lado e corta desse outro também. Почему меч, он обоюдоострый? То есть у него он с одной стороной может резать и другой стороной также. Primeiro, porque a própria palavra diz que a espada é a espada de dois gumes. Потому что само Божье Слово говорит, что Божье Слово, оно как обоюдоострый меч. Os irmãos se lembram lá em Hebreus, capítulo 4, verso 12, Если вы e помните, Евреям 4:12, diz assim que a palavra de Deus é viva e eficaz там e é говорится, mais penetrante do que qualquer espada de dois gumes. там написано, что Божье Слово, ибо Слово Божье живо и действенно, и острее всякого меча обоюдоострого, оно проникает до разделения души и духа, состава мозгов и судит помышления и намерения сердечные. Então vamos entender uma coisa aqui. Давайте поймем одну вещь здесь, A palavra ela foi inspirada pelo Espírito Santo. что Слово, оно было вдохновлено Святым Духом. É assim que está escrito, né? Que ela foi inspirada. Как Então написано, a própria igreja, a própria palavra na letra é a inspiração do Espírito.
То есть даже само слово, которое по букве, это написано с вдохновением от Духа Святого. Mas nós precisamos que a palavra seja revelada. Но нам необходимо, чтобы слово оно было открытым. E a revelação também é pelo Espírito Santo. И откровение оно также от Духа Святого. Então, os irmãos vejam a coerência. O mesmo Espírito Santo que inspirou a palavra é o mesmo Espírito que revela a palavra. Так смотрите, тот Дух Святой, который вдохновил это слово, этот же самый Дух Святой, он и открывает слово. Amém. Então, o texto que nós lemos aqui mostra que a igreja precisa buscar com zelo os dons espirituais. Итак, текст, который мы прочитали, здесь там написано о том, что церковь должна ревновать о духовных дарах. É, com zelo, né? Seguir o amor e procurar com zelo os dons espirituais. Да, как тут написано, достигайте любви, ревнуйте о дарах духовных. Mas principalmente o de profetizar. Особенно же о том, чтобы пророчествовать. Por que isso? Porque a profecia, ela é muito mais útil para a edificação da igreja. Почему? Потому что пророчество, оно намного полезнее для назидания церкви. Ele fala assim, olha, o que profetiza fala aos homens para edificação, exortação e consolação. Потому что написано так, что кто пророчествует, тот говорит людям в назидание, увещание и утешение. São duas coisas importantes, né? Aliás, três coisas importantes que o senhor está falando. Тут, Primeiro, para edificação, né? тут есть три вещи важные, которые Господь говорит. Первое– это для назидания. É o Senhor Deus que edifica, né? É Ele que edifica a igreja. Потому что Бог– это тот, кто созидает, Бог созидает церковь. Aquele que exorta, né? Que chama a atenção da igreja, que corrige a igreja, é a Тот exortação. увещание, тот, который увещевает, тот, который привлекает внимание церкви. E é o Espírito Santo que consola. И Дух Святой– это Дух Святой, который утешает. Então, é edificação, exortação e consolação. Итак, назидание, увещание и утешение. Agora, o texto fala um pouco, né, assim, mostrando que língua estranha não quer dizer nada, né? Ou И, melhor, vou corrigir. Que língua estranha não é tão importante como as pessoas acham que é, não é? и этот текст говорит о том, что говорить на незнакомых языках– это не так важно, как некоторые люди считают, что это очень важно. Porque aquele que fala em línguas, ele edifica-se a si mesmo. O apóstolo Paulo ensinou. Потому что тот, кто говорит на незнакомом языке, тот назидает сам себя, так учил апостол Павел. Mas o que profetiza é maior. Но тот, кто пророчествует, тот больше. Agora, se alguém fala em línguas e não interpreta, Итак, também é pouco, né? итак, если кто-то говорит на иных языках, но не истолковывает, то это совсем мало. E o apóstolo Paulo diz assim: é importante que interprete para que a igreja receba edificação. И апостол Павел говорит, необходимо, чтобы было истолкование, чтобы церковь была назидаема. Então, a língua estranha e a interpretação, elas trazem no bojo a profecia, né? Итак, иные языки и истолкование, они вместе приносят пророчество. É preciso que se fale por meio da revelação, da ciência e da profecia ou da doutrina. Необходимо, чтобы Бог говорил э, через пророчество, por meio de profecia, por meio Por, de repetir, por favor. por meio da revelação ou Чтобы da ciência ou через, da profecia ou da doutrina. через откровение, через слово мудрости или через доктрину. Важно, чтобы через эти вещи какие-то Бог говорил. Essa expressão da ciência que está aqui na palavra, ela fala do conhecimento de Deus, ter Итак, ciência do que Deus quer. итак, есть в Библии выражение слова «знание». И слово «знание» это означает знать то, что Бог хочет. Então, quando nós falamos no dom de ciência, nós estamos falando de revelação, visão e sonhos. Итак, когда мы говорим о даре слова «знание», мы имеем в виду видение, откровение и сны.
Então, meus irmãos, o aperfeiçoamento dos dons espirituais passa por todas essas etapas. Итак, братья и сестры, совершенствование духовных даров, оно проходит через эти этапы. E quando nós pedimos que o Senhor aperfeiçoe os dons no nosso meio, И когда мы просим, чтобы Господь совершенствовал дары среди нас, nós compreendemos perfeitamente que o Senhor começa falando conosco coisas muito simples, muito primárias, и мы понимаем, что Господь начинает говорить с нами очень простыми вещами, очень основными вещами, para que nós possamos entender e as pessoas também que entraram na igreja entendam. чтобы люди, которые заходят в церковь, они могли понимать. Mas chegou um momento em que, por exemplo, um dom muito simples, muito raso, muito superficial, não resolve. Но наступает момент, когда очень простой или какой-то, наоборот, очень сверхъестественный дар, что он не решает вопрос. Por exemplo, o senhor falava conosco, né? Olha, a visão que o senhor deu mostrava aqui que a igreja estava cheia de flores. Итак, смотрите, у нас был такой пример. Господь нам говорил, что было видение, и оно показывало, что церковь, она была наполнена цветами. E essas flores exalavam um perfume maravilhoso. И эти цветы, они издавали очень приятный запах. Estou dando um exemplo, é claro, né? Это только пример, понятно. Essa visão, ela trazia uma edificação para a igreja, sim, trazia. И это видение, оно приносило назидание церкви, да, приносило. Mas representava a bênção da presença do Senhor e até de dons espirituais e o bom perfume de Cristo. И этот дар говорил о Божьем присутствии, о духовных дарах и о благоухании Христовом. Com o culto profético, o Senhor mostrou que os dons precisavam ser aperfeiçoados e aprofundados. И на предварительном богослужении Господь показал, что дары должны совершенствоваться, и они должны иметь более глубокий смысл. E é o que nós estamos tentando explicar hoje para a igreja. И это то, что мы пытаемся сегодня церкви объяснить. Um pouco mais adiante aqui na palavra, И чуть позже в слове, no verso 23 desse mesmo capítulo 14, в этой же главе, в 23 стихе, diz assim, no verso 23, se pois toda a igreja se congregar, você pode ler aí? я прочитаю 1 Коринфянам 14:23. Если вся церковь сойдется вместе, и все станут говорить незнакомыми языками, и войдут к вам не знающие или неверующие, то не скажут ли, что вы беснуетесь? O 24 e o 25 também. И 24-25 стих. Но когда все пророчествуют, и войдет кто неверующий или не знающий, то он всеми обличается, всеми судится. И таким образом тайны сердца его обнаруживаются, и он падет ниц, поклонится Богу и скажет: истинно с вами Бог. Então, os irmãos vejam que o culto profético está aqui, né? Итак, вы видите, что здесь говорится о предварительном богослужении. Os segredos do coração são manifestos, Что здесь открывают тайны сердца, обнаруживаются. e assim, lançando o rosto, adorará a Deus, И он, publicando que Deus está verdadeiramente entre vós. и он падет ниц, поклонится Богу и скажет: истинно с вами Бог. Então, o senhor dá uma revelação mostrando o seguinte: olha, vai entrar no culto dessa noite um homem que ele está com um problema de saúde tal, né? Um problema de coração, por exemplo. Например, Господь дает на предварительном богослужении дар, что сегодня на богослужение придет мужчина, и у него есть проблема со здоровьем, и у него такая-то именно болезнь сердца конкретная. O coração dele já está falhando, não tem mais força para bater, И, и что у него с сердцем проблемы, и сердце уже не имеет силы, чтобы стучать. Mas o Senhor mostrou que vai tirar toda a enfermidade nessa noite. Но Господь показывает, что Он исцелит и уберет любую эту всю болезнь в этот вечер. Chega no final do culto, está lá o homem que diz que tem um problema cardíaco sério, né? И заканчивается богослужение, и появляется мужчина, который говорит, что у него действительно серьезная проблема с сердцем. Um exemplo, né? O Это senhor пример. mostrou também, vamos dizer, o senhor mostrou que vai entrar uma senhora aqui na igreja que tem um problema, uma causa na justiça que está ainda não resolvida.
Или другой пример, что Господь открывает, что придет на богослужение женщина, у которой есть проблема в суде, какое-то судебное разбирательство, которое еще не решено. Mas o Senhor mostrou que dentro de 15 dias vai dar solução no problema. Но Господь показал, что в течение 15 дней Он даст решение этой проблемы. Aí aquela senhora também se identificou: olha, eu tenho uma causa na justiça, está mais de 5 anos aqui sem solução. И тогда тоже женщина встает и говорит, да, действительно, у меня есть проблема, дело в суде, и больше 5 лет нет никакого решения. Os irmãos prestam toda assistência, acompanham e realmente o Senhor cumpriu em 15 dias, o assunto estava resolvido. И братья молятся за нее, поддерживают, и действительно Господь в течение 15 дней решает эту проблему. Então, os dons, eles vão sendo cada vez mais aperfeiçoados para benefício de todos aqueles que vierem à casa do Senhor. Поэтому дары, они будут совершенствоваться с каждым разом для того, чтобы дать благословение всем тем, кто приходит в Дом Божий. Então, veja os irmãos, se toda a igreja congregar num lugar e todos falarem línguas estranhas, não vai resolver o problema. Так смотрите, если церковь соберется и все будут говорить на иных языках, то проблема не решится. As pessoas que entrarem, os indoutos, né, os que não foram ainda doutrinados, vão ouvir aquilo e achar uma confusão. И люди, которые не знающие, которые еще не знают доктрину, они увидят это, и у них будет очень такое сильное смущение. E o nosso Deus não é o Deus de confusão. Но наш Бог это не Бог смущения. Mas se todos profetizarem e algum indouto ou infiel entrar, de todos é convencido, de todos é julgado. Но если все пророчествуют, и кто-то неверующий войдет, то тогда он всеми обличается и всеми судится. Os segredos dos corações são manifestos. И тайны его сердца обнаруживаются. Então, alguém pode dizer assim, mas como que nós vamos fazer isso? Nós não temos essa experiência nos dons Ну, espirituais. кто-то может сказать, а как же мы будем это делать, потому что у нас нету такого опыта с духовными дарами. É como eu expliquei, né? Quanto mais nós exercitamos os dons, mais o Senhor capacita, mais o Senhor dá profundidade nos dons. Это то, что я сказал. Чем больше мы практикуем дары, тем больше Господь дает силы и больше дает даров. Porque diz aqui, olha, no verso 31, Потому что говорится так, стих 31. pode ler. Porque Э, todos podereis profetizar. мгм. «Ибо все один за другим можете пророчествовать, чтобы всем поучаться и всем получать утешение». Ou seja, para que aprendam e todos sejam consolados. Или, другими словами, чтобы учиться и чтобы все получали утешение. Verso 33 diz que Deus não é de confusão, mas de paz. И тут говорится 33 стих, что потому что Бог не есть Бог не устройства, но мира. Ou seja, como em todas as igrejas dos santos, né? Так бывает во всех церквах у святых. Amém. E a pergunta que eu faço aqui, quem é que são os santos do Senhor? И вопрос я такой задаю, а кто такие святые Божьи? Os irmãos entendem essa linguagem de santo? Понимаете этот язык, это выражение святые? Santos são todos aqueles que fazem a vontade do Pai. Святые это все те, кто делают, исполняют волю Отца. Santos são aqueles que foram separados do mundo, tirados do mundo. Святые это те, которые были отделены из мира, которых Господь забрал из мира. Como a igreja. A igreja vem de iglesia, que quer dizer tirado para fora. И как церковь, церковь, она, слово церковь, оно происходит от слова экклезия, которое означает, что те, которых забрали, чтобы быть где-то вне. Então, o texto faz menção aqui de todas as igrejas do santo. И в церкви написано, что так бывает во всех церквях у святых. E o Senhor diz assim: sede santos, porque eu sou santo. И Божье Слово говорит, что будьте святы, потому что я свят. Mas a festa do culto é maravilhosa. Но праздник богослужения– это чудесное время. E o texto diz assim: que fareis, pois, irmãos, quando vos ajuntais? Cada um tem salmo, tem doutrina, tem revelação, tem língua, tem interpretação. И Слово же Ou seja, говорит, a manifestação dos dons em geral.
И когда вы сходитесь, у каждого из вас есть псалом, есть поучение, есть язык, есть откровение, есть истолкование. Другими словами, это в общем, когда вы собираетесь, у вас есть проявление духовных даров. Mas há uma recomendação do Senhor, né? Но есть здесь, Faça, faça-se tudo para a edificação. но тут написано, что, рекомендация от Господа, что все это да будет к назиданию. Glória a Deus. Então, meus irmãos, concluindo aqui, vou terminar. Слава Богу, и так заканчиваю. A recomendação para todos é que busquem mais os dons Так, espirituais. рекомендация для всех– это искать больше духовных даров. E para isso, não deixem de cumprir na sequência o que o Senhor orientou na palavra. И для этого необходимо исполнять то, что Господь сказал в Слове. Clamor pelo sangue de Jesus. Взывание крови Иисуса. Receba o batismo com o Espírito Santo. Se não foi batizado ainda, deve buscar isso, essa bênção. Получите крещение Святым Духом. Если вы еще не крещены Святым Духом, нужно искать, молиться об этом благословении E peça os dons espirituais. и просить у Бога духовных даров. Ah, mas é só pedir mesmo? É pedir e dar-se-vos-á. И что просто просить, в Библии написано, что просите и дано будет вам. E o Senhor mostra na palavra que ele está sempre apto, pronto para abençoar e conceder os dons. И пришло говорит, что Господь всегда готов нам ответить и давать дары. Nós tivemos um período aí que estávamos recebendo toda semana um dom, pelo menos, da igreja de São Marcano. У нас было время, когда мы каждую неделю как минимум один дар из церкви в Самарканде получали. Mas parou, não está chegando mais dom da igreja de São Marcano. Но это как бы остановилось, больше нету у нас даров от церкви в Самарканде. Às vezes acontece por um descuido, né? Não preocupou muito, mas eu volto a insistir com os irmãos, né? Иногда, Esforcem. иногда это происходит так, что просто из-за небрежности не переживали, не заботились об этом. Но я хочу, чтобы еще раз напомнить, что нужно прилагать усилия. O que mais importa é o exercício dos dons. И что еще важнее, это исполнение даров. O nosso crescimento espiritual está na dependência do desenvolvimento dos dons. И наш духовный рост, он зависит от роста и от того, как развиваются эти духовные дары. Amém. Que o Senhor nos abençoe, não é, pela sua palavra, que esta palavra possa frutificar no coração dos irmãos, então, né? Итак, слава Богу, пусть Господь нас благословит своим словом, и пусть это слово, оно принесет плоды в ваших сердцах. Bratia Zucrati, por favor. Брат Шухрат, пожалуйста. Аллилуйя. Аминь. Amém. Очень важная тема, дорогие братья и сестры, чтобы в церкви именно было действие духовных даров. Действие духовных даров говорит о том, что среди нас Дух Святой, Он осуществляет свою работу. Pode ser que tenha Готовит. algum dom, né? Por favor. Pode ser que tenha algum dom aí. Fala para ele que eu Да, esqueci de falar. да, братья, простите, я забыл сказать, если есть дары, то потом скажете. Amém. Eu tenho uma revelação. Итак, есть откровение. É, Uhum. o Senhor revelava que, especialmente com as senhoras, Господь открыл, что в частности это kасается сестер. o Senhor falava assim, que as senhoras, elas têm sido tirada a atenção dos dons espirituais. Elas não têm buscado, porque têm sido influenciadas para não buscar os dons espirituais. Mas não é influência da igreja, não. É de fora, externa, Мгм. coisas do cotidiano. Господь дал такое откровение, что сестры, они как бы убрали свое внимание с духовных даров. Почему? Потому что их внимание что-то отвлекло. То есть это были не вещи церкви, а просто ежедневные какие-то заботы. Они отвлекли внимание от того, чтобы искать духовные дары. Eu falava assim: eu quero falar com as minhas filhas. И Бог сказал так, что я хочу говорить к моим дочерям. Essa é a revelação. Такое откровение. Muito bem. A revelação é clara, né? Аминь. E, Откровение, оно понятное. o senhor está falando diretamente com as irmãs, né? Com as senhoras. И Господь Pastor говорит прямо к Ricardo. сестрам. Пастор Рикардо, пожалуйста. Amém. Pode falar, Ricardo. Eu via durante a mensagem uma videira
e aparentemente ela não estava, ela estava seca. В видении был показан виноград, виноградник, и он был сухой. Mas um varão chegava com um regador assim de metal, Мгм. de prata, cheio de água e regava aquela videira todinha. И пришел ангел пришел с серебряной лейкой и поливал весь этот виноградник. E imediatamente, era bem no mesmo momento assim que ele regava, brotavam flores na videira. И сразу, когда он поливал, сразу же появились цветы на винограднике. E os irmãos aqui, que estão aqui de Kiev e também de Samarcã, já na mesma tempo já iam colher as flores, não iam colher os frutos, iam colher as flores. И E levavam as flores братья и сестры, которые здесь из Киева и Самарканда, они сразу же не ждали, сразу же пошли собирать цветы, не плоды, а цветы. e os irmãos das igrejas levavam essas flores para casa, guardavam essas flores em casa. Foi a visão. И братья и сестры, они брали эти цветы, É, цветки и приносили их домой и хранили дома. é. O anjo está aí regando exatamente a videira para que haja flores, né? Так ангел, он поливает виноградник для чего? Для того, чтобы были цветки. E primeiramente as flores mostram a respeito dos dons В espirituais. первую очередь, цветки говорят о духовных дарах. Eles colhiam as flores e levavam para casa, né? И они, sim, они собирали цветки и приносили домой. Isso. Então, dons espirituais, retendo os dons, né? Cuidando dos dons para que eles não passem, né? A videira fique seca, né? Так нужно заботиться о дарах, чтобы É. виноградник, он не был сухим. Olha, uma igreja sem dons espirituais é uma igreja comum. Ela não tem o governo do Espírito Santo. Так обычно церковь без духовных даров, она не имеет руководства от Святого Духа. Então, esse é um ponto fundamental, não é? Это фундаментальный момент. Irmãos, e que a graça maravilhosa do Senhor Jesus, nosso Salvador, И пусть чудесная благодать Иисуса, нашего Господа и Спасителя, o amor, nosso eterno Pai, и любовь Бога нашего вечного Отца, a comunhão, a direção do Espírito Santo, и общение руководства Святого Духа repouse sobre a vida de cada um dos irmãos будет на жизни каждого из братьев и сестер. e sobre toda a igreja fiel, И на всей верной agora e церкви, para sempre. сейчас и Amém. всегда. Аминь.